Можно. Здравствуйте, меня зовут Елена Емельян. Я представляю свою организацию, частную предприниматель. Организация называется Laziness. Laziness лень у нас двигатель прогресса, это обеспечение образования. Я являюсь художницей, а также преподаватель искусства. Сейчас мы хотим вам представить нашу международную выставку. Если работу представляет 3 художника, профессионала. Это живопись, графика, которые между собой всегда конкурируют. Мои работы, также фотография Даниила Тыкова и художница совместно художница Инна Мирцева. Здесь работы представлены в разных искусственных техниках. Живопись, она экспрессивная, показывающая цветонос, цвет, потому что не хватает часто в нашей жизни цвета, свет. Фото Даниила Тыкова. Он использует несколько техник макросъемку. И вторая техника очень долгосрочная, но она может фиксировать заведенные действия в Америке. В данном случае здесь поставлена вода, больше всего и вот эффект. Также керамика, керамика Инны Мирцевой, слайд еще. Все. Я вообще так. Так, еще я хотел попробовать